Приготовим питу с мясом и овощами. Для начала необходимо мясо порезать на небольшие кусочки и приправить солью, паприкой и кориандром. В сковородку наливаем масло, кладем мясо и готовим до готовности, периодически переворачивая. Овощи можно использовать абсолютно разные. Те, которые вам больше нравятся, или те, которые есть у вас в холодильнике. В данном случае мы использовали помидор, авокадо, лук и листья салата, а также не забываем про сыр. Когда все ингредиенты подготовлены, берем питу, делаем в ней небольшой надрез и начинаем укладывать овощи, мясо и сыр, как показано на видео. Далее питу сворачиваем по часовой стрелке и отправляем на сковородку, буквально на 30 секунд с каждой стороны. На самом деле это максимально универсальный и простой рецепт, который сможет приготовить каждый. Состав и ингредиенты могут быть абсолютно разными, достаточно лишь проявить фантазию. Приятного аппетита, ваш Overcooked!